Салам алейкум, с вами Мастер Муслим. Ютуб, Инстаграм, Фейсбук, Одноклассник. Пишите Муслим Кузовной ремонт и подписывайте. Поделите видеоролики друзьями. Стоит на ремонт бампер Camry кузов 55, краска белый жемчуг. Вот так, короче, нажали ему. Здесь надо выровнять. И здесь. Ну, короче, пол надо подготовить и пол надо покрасить. После маляр до грунтовка. Прямо до пластмасс шкурил. Вот так, короче. Сейчас наносим первый слой пластафлекс, после этого двухкомпонентный грунт. А эту сторону, кажется, один раз ремонтировали. До границы шпаклевка я шкурил, подготовил. Сейчас начинаю грунтовать, иншаллах. После грунта до присыпка. После присыпка. После первого слоя база. После второго база вот так выглядит. Все идеально, нормально, иншаллах. После первого слоя лака лакировал, закончил. Все четко, идеально, иншаллах. Блеск, шагрен. Все как положено, иншаллах. Единственный минус, вот второго слоя лака мусор попал. И остальные нормально, иншаллах. Завершили ремонт очередной Camry.
После ремонта вот так